Здравствуйте, дорогие друзья! Продолжаю эпопею с переваркой МБ-100D. Мерседес его уже начал вырезать днище, которое требует полной переварки. Обрезал вот так вот. Так. Сейчас вырезаю пол. И дальше уже буду частично делать. Сначала середину проваривать, затем уже пойду по обе стороны. Здесь, как видно, живого места нету. Здесь была сварка. Вот тут видно места сварки. Там уже делаю. На сварке приятный хозяин видно. Эту часть, где ходит раздвижная дверь, я буду вырезать вместе вот эту середину, так сказать, вот от задних сидений и до арок. Здесь сначала накладывать 50-й профиль, сваривать его между собой, это будут лонжероны, а сверху будет идти гладкий лист железа 2 мм. Вот это лонжерон также впоследствии. Вот этот придется менять. Но до него пока надо дойти. Сейчас поменяю вот этот арок. Два. И четвертый, который сейчас полностью уже весь гнил. Здесь лонжерона просто уже нет. Все, он сгнил полностью. Шел он сюда, до арки. Это все придется тоже переваривать. Соответственно, ну и с той стороны то же самое. То есть вот эти раз, два, три. Вот этот четвертый лонжерон поменяю. Затем перед и заднюю часть возьмусь позже. А сейчас продолжаю снимать середину пола.